Всем привет! Сегодня мы будем готовить с вами блюдо, которое называется чиханбили. Нет, я не путаю. Это не чихарбили. У чихарбили совсем другой рецепт. Значит, у нас для нашего блюда нам понадобится мясо, помидоры, болгарский перец, лук, картошка, баклажаны, зелень. Это петрушка и укроп. Значит, соль, перец и растительное масло для готовки. Итак, приступим. Как вы уже заметили, я все заранее нарезала. Все нарезала кубиками, не большими и не маленькими. Итак, приступим к готовке. Итак, в раскаленную кастрюлю я наливаю масло. И кладу сюда мясо. Буду его обжаривать. Итак, мясо начало жариться. Я сделала тихий огонь и закрываю крышкой. Итак, мясо у меня почти готово. Я в него высыпаю лук. И буду обжаривать. Лук у меня пожарился, я кладу сюда болгарский перец. Тоже буду обжаривать. Итак, болгарский перчик у меня тоже обжарился. Я кладу сюда картошку. Перемешиваю. И буду готовить до полуготовности. Итак, картошка у меня потушилась. Я кладу сюда баклажаны. Тоже буду обжаривать минут 10-15. Не забываем поперчить и посолить. Так, картошка с баклажанами у меня поджарились. Я добавляю сюда помидоры. Делаю огонь тихо, закрываю крышкой и буду тушить до готовности всех овощей. Сюда же я порежу чесночок мелко. Чесночок добавьте обязательно. Итак, овощи мои приготовились. Я сыплю сюда зелень и выключаю огонь. Наша чиханбили готова. Приятного аппетита!